Всем привет! Короче, я сегодня играю просто так. Но моя цель сходить просто в ратку и все. Ну, хотя бы там 2-3 миллиона вынести. Вот, значит, я иду вот таким затарчиком. А вы присаживайтесь поудобней. Берите чай. Ну и приятного вам аппетита. А мы уже встречаемся в катке. Так, значит, мы появились. Так. Кстати, извините за посторонние звуки. Тут просто мой брат играет, младший. Так. А мы тогда на этих типов пойдем. Так, интересно, тут тип заспавнился или нет? Но его... А, вон он, да. Он меня чуть не взорвал. Все, я понял, да. А, вон он. Чего? А, он с ТПМки и с МКшки. Ладно, а мы перемещаемся в другую катку. Так, мы запустились. И, если что, извините за посторонние звуки еще раз. Так, мы, значит, идем на босса, да? Да. А нет, у нас тут птица будет. %. И чё, где этот тип? Все, забрали. Он фиолетовый. О, взрывы есть.
боссе на босса. Так, еще минутку шестерка. О, красный. Это на боссе или на радке? Это кажется на радке. Так, а я сяду на зарядку. Так, еще новости. Просто. Чего? Песня «Если ты пробовала алкоголь». Так, вот эти обвес надо перекинуть на софе. Так, идите на Арсенал, а мы тогда встречаемся на Арсенале. Так, а мы уже тут. Давайте, если никого не будет на Арсенале, я пойду на выход. А мы переселяемся в другую катку. Так, а мы появляемся, значит, ну, я знаю, значит, там типа вроде должен быть, да? Если он там не сохранился, конечно. Это, наверное, моя финальная каточка будет. Просто тут очень много крыс. Я хотел там МК... ну, там я на Арсенал пошел, там просто фул шестерка, Сталик, ждала до Талова, когда типы придут. А там тут просто немножко лучше належала. Это, наверное, финальная тачка будет, да. Работает.
же говорю, опять донатер крыса. Все, это финальная каточка. Все, всем пока.